Здравствуйте. Значит, у нас дубль 3. Значит, мы попробуем спаять плюс одним проводом, но как бы я логически подумал, зачем нам тогда разделять массу? Мы попробуем все спаять двумя проводами, припая к двум наконечникам. Значит, так как здесь очень узкий вход, у нас вряд ли получится, то есть при закрутке у нас вряд ли получится очень сильно как бы превысить. То есть если мы провод будем гнуть, да, что кажется логическим, мы не сможем потом вставить вот этот вот наконечник, потому что он входит в железный футляр. Так, это сюда. Он входит сюда. И там у нас практически как бы он входит с этой стороны, и получается вот так. И здесь наоборот. И здесь он... То есть здесь практически у нас нет места, да? То есть он даже без припоя входит очень тяжело, да? Поэтому я не думаю, что гнуть, изгибать провод и припаивать его буквой Г получится, хотя потому что у тебя просто нет места здесь. Наоборот, так. У тебя просто нет места, он практически входит очень туго. И получается, что тебе надо провод держать прямо. Но что мы можем сделать, скорее всего, это просто развернуть, чтобы контакты были лицом к друг другу, чтобы мы могли прямой провод взять, я не знаю, крутится его коротко, но если ты его срежешь очень коротко, тогда тебе очень неудобно им оперировать. По крайней мере, 2 сантиметра, я думаю, это будет основной. Да, я прошу прощения за состояние своих ногтей. Это просто пыль от принтера. Ты работаешь в перчатках, но когда у тебя происходит какая-то нехватка времени, то и пыль от принтеров, она просто въедается и невозможно ничем отмыть. Окей, значит, дабы нам было удобнее сразу с ним работать, мы сразу сделаем соплю здесь. Окей, чистый паяльник, это здесь очень важно. Okay. Наличие олова, наличие канифоли меняет поведение олова. В этом вы правы. Окей. Хотя это канифоль, в середине которой находится... это припой, в середине которой находится канифоль. Но тем не менее, этого недостаточно. Я думаю, что... А вот тут мы можем довольно немного
его снимать, но в основном окей. Значит, мы можем немножко... Значит, нужно не забыть сразу надеть изоляцию, потому что это очень легко сделать. Мы можем массу отвернуть. Попробовать. Это будет слишком длинный, да? Окей. Ну, мы попробуем сейчас припаять. И причем припаивать нужно таким образом, чтобы не осталось нигде лишнего места, потому что оно просто не влезет в... Окей, мне кажется, нужно дать немножко больше олова, ибо так. Но, то есть, окей. Окей, теперь мы попробуем сделать такой же финт. Здесь, мне кажется, немножко лишнее есть.
Окей. Мне немножко угол не нравится, но... Ну, я считаю, окей. То есть самое главное, чтобы сейчас это все влезло в... Окей. И оно у нас... Должно влезть. Влезло. Прекрасно. Ну, я надеюсь, что... Ну, по крайней мере, я вижу, что припой крепкий. Здесь заизолировано. Но